Всем привет! В этом видео я покажу, как можно обычные пластиковые бутылки превратить в щетку-веник, а в некоторых случаях даже в доходы. Пришел в ближайший парк для поиска бутылок. Вот, как видно, у нас все поддерживают чистоту. А мы вот такие вот бутылки, по сути мусор, просто превратим в отличную идею, причем еще бесплатно. Так, ну вот пришли мы домой, насобирал такой вот кулечек. Получилось примерно штук 10-12 бутылок. Плюс буду использовать те, что еще есть дома. Итак, для распуска бутылок получилась у меня такая вот приспособа. Закрепил я эту доску с помощью своих тисков. Вот, говорю сразу, получилось у меня не с первого раза. Насмотрелся тоже разных вариантов в интернете. Почему-то ленту обрывало, рвало, кромсало, не знаю. Просто взял доску со старой мебели, просверлил отверстие и вкрутил такие два болтика, закрепил гайками. Потом с помощью шайб закрепил лезвие, самое обычное канцелярское, с катера. Вот, зазор примерно на высоту шайбы, гайки и еще раз шайбы. Вот, примерно сколько получается. Ну, примерно там 7-8. Все, это самое оптимальное, что получилось у меня. Лента не рвется, распускается. Итак, в моем понимании самое главное при распуске бутылки обрезать ровно край. Вот, просто ровно обрезать. Потому что если где-то есть какие-то неровности, все начинает косо идти, рваться. То есть это те выводы, которые я для себя сделал. Все, вот так вот ровненько обрезаем и приступаем. Так вот вставляю, ничего не надрезая, вот так вот просто заводим сюда вниз. И все. И вот так начинаем тянуть. И все. 10 секунд. Вот такая вот куча полосок у меня получилось с 14 бутылок. Да, как видно, они все скручиваются. Такие кольца. Ну, собственно говоря, по форме бутылки. Поэтому дальше нужно их намотать на деревяшку и прогреть. И это поможет им распрямиться. Дальше всю эту нарезанную историю я наматываю на такую вот дощечку. Размеры, даже не знаю, сантиметров 20, может 25. Таким вот образом просто наматываем. Желательно так натягивая поплотнее. Потом лента. Просто между собой ленту вот так вот связываю таким вот нехитрым способом. И дальше натягиваем вот так вот. Все, вот так вот эта история выглядит. Затем нужно это все прогреть, чтобы бутылка осела. То есть стянулась, и таким образом она немножко выровняется. Все, дую на газовую плиту выравнивать. Все, вот так вот над конфоркой просто прогреваю с обеих сторон. Вот даже слышно, как оно трещит. Характерный звук означает, что пластик стягивается. Вот практически готовый результат. Тут вот намотал синие изоленты, обязательно синие, сами знаете почему. Здесь нужно распилять в одном месте, разрезать, чтобы потом формировать нашу щетку-веник дальше. Вот так вот получилось. Изолента нужна была для того, чтобы эта вся конструкция не распалась. Все, сейчас здесь чем-то мы скрепим, вытянем и дальше зафиксируем. Связываю такой же самой лентой, все в кучу.
Дальше нужно будет через горлышко бутылки всю эту историю продеть. Затем в этом вот месте нужно пластик прогреть для усадки. Все лишнее отрезаем. Я имею в виду вот эти вот закрученные части, которые после разрезания остались. И просто берем вот так вот, стрижем. Конечно, вот видно некоторые полоски, которые не расправились, потому что они были под остальными, ближе к доске, к фанере. Поэтому тепло, скажем так, не дошло до них, и поэтому они не смогли вытянуться. Ну, не знаю, посмотрим на результат. Будет видно. Так, после всего беру заранее заготовленный черенок, просто какой-то посадки выпилен, неважно, готовый может какой-то. И просто беру горлышко другой бутылки и просто вот примеряю. Если нет, то просто делаю такой вот пропил, чтобы оно все плотненько уходило. И дальше просто саморез скручиваем и все. Теперь собираем все вместе. Вкручиваю саморез. Потом, как видно, осталась такая петелечка. И таким вот образом просто еще больше затягиваю. Опа. Есть. Более подтянуть их сюда вовнутрь. Что сколько жало температуры, дальше уже не идет. Ну и все, вот это можно тоже с помощью какого-то самореза зафиксировать. Итак, вот такая вот щетка-веник получилась у меня из 14 бутылок. Идея далеко не моя, и на просторах интернета и ютуба вы можете наблюдать подобные девайсы. Как видно на видео, щетка неплохо справляется с небольшим снегом, но все же требует доработок. А именно увеличение количества бутылок для распуска. По моему мнению, где-то хотя бы минимум 20 или лучше 25. Данное видео больше несет развлекательный характер, нежели руководство к действию. Кому видео понравилось, ставьте большие пальцы вверх. Всем спасибо за внимание, с наступившим Новым годом, до новых встреч!